Всем привет! Вы на канале Новая Жизнь. Меня зовут Роман. И сегодня хочу рассказать об одной а, проблеме с автомобилем, которая случилась у меня недавно. Появился какой-то странный подозрительный стук. Причем непонятно было, что за звук. Не похоже ни на ступицу, ни на подвеску. В общем, похоже, ни на что не похоже. И стук не такого плана, как когда проблемы какие-то с подвеской, она стучит так тык-тык-тык-тык-тык-тык, то тут просто одноразовый стук и такое ощущение, как будто снизу молотком под днище ударили. Просто буф, и все, и стука больше нет. Заехал в автосервис, я им сразу завожу машину, говорю: ребят, мне кажется, у меня шаровая. Прям сразу дергает шаровая на месте, все на месте, такой тык-тык-тык, раз, бринг, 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 бринг. Оказалось, что болтается стойка стабилизатора, и у стойки нижняя гайка не прикручена. Вот так вот оказалось. Вот, короче, сегодня с утра я поддомкратил машину, снял колесо, подлез к этой гайке, и получается что? Получается, что шар этот весь уже прокручивается, он там никак не держится, болтается на соплях. И что интересно, гайку заклинило. То есть я думал, что я сейчас закручу гайку на место, насколько это получится. Потом я второй гайкой ее законтрю, чтобы она не раскручивалась, а летом поменяю стойку. Ничего из этого не вышло. Гайку там, она приржавела, она не крутится ни в одну, ни в другую сторону, то есть ее открутить невозможно. Я думал, что вдруг я буду ездить, и по ходу она у меня открутится, стойка совсем вылетит. Видимо, такому тоже не получится произойти, потому что гайка не откручивается, она там просто приржавела. Я даже не понимаю, как это получилось, потому что стойки менял я 2 года назад, а стук появился месяц назад, и почему все это так, я не понимаю. Смотрите, какая проблема. Стойка стабилизатора разболталась, у нее гайка отошла, и вот здесь от того, что резьба ездит по этому уху, резьбу стала стирать. В общем, стойка вот так болтается. И чтобы об этом узнать, нужно либо свешивать 2 колеса. Не знаю, правда, какой получается эффект при свешивании 2 колес. О этой проблеме я узнал, когда мне в автосервисе целиком машину подвесили. Когда же сам менял колеса зимние на летние, все проверял, ничего не трещало. Сейчас тоже снял колесо, стойка стоит как вкопанная, потому что, получается, суппорт тянет вниз, и стойка в напряженном состоянии, и она не шевелилась. И о том, что гайка стала ослабляться, было очень сложно узнать. И вот в автосервисе, когда мне целиком машину подняли, колеса находились в свешенном состоянии, 2 колеса, получается все 4. И тогда узнали, что стойка болтается. Но автосервис такой ленивый, не смогли поленились гайку мне затянуть, поэтому сейчас это делаю сам. И вот снял колесо, получается подвеска, суппорт все тащило вниз, и стойка не болталась. Сейчас домкратом приподнял рычаг, и вот стойка болтается. Сейчас буду ее затягивать, но скорее всего это не особо имеет смысла. Нужно ее менять, там резьба вся сорвана. И то есть получается, что гайка открутилась, вот такое пространство у болта свободное, и стойка потихонечку при езде выходит наружу. Потом я начинаю поворачивать, через стабилизатор идет нагрузка на стойку стабилизатора, и просто эта стойка под давлением вбивается на свое положенное место, или наоборот это происходит, выскакивает со своего положенного места, и получается вот этот удар разовый, то есть машина кренится, идет упор на стойку, и стойка влетает в свое место и ударяет по кузову. Поэтому получается такой удар. Что я думаю делать? У меня работенка такая, что я за день проезжаю километров 10. Думаю, что за 10 километров у меня машина не развалится. Перед поездкой в деревню я проверю эту гайку, стоит она на месте или нет, откручивается, не откручивается, там критично, не критично.
И, наверное, я уже по приезду в деревню просто возьму болгарку, срежу эту стойку стабилизатора, поставлю новую, прикручу ее по-человечески. Может, сразу 2 гайками, чтобы такого больше не возникало. Да, в общем-то, вот и все. Все дела. Что интересно, я, когда менял зимнюю резину, я проверял стойки стабилизатора, они вроде-то и не стучали. Ну, я, коли уж поднял машину, менял колеса, я уж сразу и колодки проверил, стойки стабилизатора, подвеску, вроде все в норме. И получилось, что вот то, что она стучит, ну и получается так, что когда я подвешиваю только одно колесо, рычаг тянет всю конструкцию вниз, стойка стабилизатора находится под напряжением, и поэтому она не болтается. А когда в автосервисе машину целиком подняли, 2 колеса свешенных, сам стабилизатор находится в облегченном положении, и поэтому давления на стойку стабилизатора не было, и она прям вообще болталась. Вот. В общем, вот такие получаются дела. Надеюсь, эта информация кому-то поможет. Прям эти стойки стабилизатора зло какое-то. Вот. Все, на этом я с вами прощаюсь. До скорых встреч. Пока-пока.